Здравствуйте! С огромной радостью хочу вам представить уникальную разработку компании Rex с таким вкусным названием «Шоколадка». Пейджерная система «Шоколадка» состоит из 16 пейджеров, по форме очень напоминающих так любимую с детства маленькую шоколадную плитку. В каждом пейджере есть виброзвонок, светодиоды, динамик и пейджерная электронная схема с питанием от аккумулятора. На лицевой панели есть специальное окошко с номером и рекламной табличкой. Вы можете легко вставить сюда свою оригинальную картинку с названием вашего кафе-ресторана. Сбоку пейджера расположен тумблер включения и кнопочка управления «Стоп». Пейджер вставляется в зарядное устройство, рассчитанное на 16 таких шоколадок. Для подключения в электросеть используется специальный блок питания на 2 ампера и 7,5 вольт. Но это не простое зарядное устройство для пейджеров. Гениальные инженеры-разработчики вмонтировали в наш прибор мощный цифровой радиопередатчик с симпатичными квазисенсорными кнопками. В чем же уникальность данной пейджерной системы? Гостевые пейджеры или костер-пейджеры уже много лет пользуются огромной популярностью в ресторанах и кафе быстрого обслуживания во всем мире. Новый комплект гостевых пейджеров «Шоколадка» воплотил в себе лучшее качество всех систем костер-пейджеров. Компактный прямоугольный пейджер «Шоколадка» обладает мощнейшей электронной начинкой с большим радиусом действия. Но самой главной изюминкой пейджерной системы «Шоколадка» является ее простота управления и надежность. Как работает гостевая система пейджеров «Шоколадка»? Установим зарядное устройство с пейджерами на рабочем месте кассира. Гость вашего заведения выбирает блюдо и производит заказ. Например, пиццу и коктейль. Кассир получает оплату, выбивает чек и вручает посетителю ресторана костер-пейджер «Шоколадку» с номером заказа. Клиент берет шоколадку и спокойно, комфортно отдыхает за своим столиком, ожидая приготовления заказанного блюда. Как только заказ готов, кассир нажимает на кнопку с номером заказа, и мгновенно цифровой радиосигнал летит на пейджер посетителя. Пейджер получает радиосигнал и начинает светиться светодиодами, вибрировать виброзвонком и оповещать о готовности звуковыми сигналами. Клиент обращает внимание на сигнал, подходит к кассиру и меняет свой пейджер на заказанное блюдо. Вот так легко и просто можно организовать работу вашего заведения. Система «Шоколадка» может работать в любом многоэтажном здании и даже в подвальных помещениях. Если у вас есть ресторан фастфуд, попробуйте наши шоколадки. Мы гарантируем вам максимальное удовольствие.